Всем привет! В этом видео вот покажу вот шток от крепления амортизатора заднего автомобиля Nissan Cube. Вот я вскрыл вот этот лючок и видно. Вот это вот, как назвать, подушка амортизирующая. И вот видно, что она прослаблена. Я, короче, затянул ее полностью. Мне это не помогло. Для того, чтобы подтянуть, я вот сделал такую втулку. Сейчас буду откручивать. Получается ключом на 17. И здесь буду разводным ключом вот за это место поддерживать. Ну, поехали раскручивать. Вот я втулку одел. Сейчас так немножечко подожму и буду притягивать. Ну, поехали. Втягивать ее. Вот она как легко все одевается. Ладно, поехали. Так, ну вот я все ее стянул, вот резину. Ну, как бы, думаю, сейчас не должно ничего. Сейчас поднимем. Все, вот он. Ну и все, и получается, когда едешь по кочкам, по мелким, такой сзади стук происходит. Амортизаторы задние я все полностью ходовку делал. Но вот, когда вот эту крышку скрыл, обнаружил, что прокручивается вот эта задняя резинка. Особенно у нас, когда были морозы, 20 за 20 стук вообще еще сильнее был. Так что вот. Ну вот сейчас надо на соседний глянуть, что там происходит. Ну ладно, давайте скроем соседнюю. Ну, с той стороны вроде стука не было. Вот тут как бы можно видеть, она, конечно, туже, но имеется люфт, поэтому сейчас тоже такую же проставку сюда вставлю и подожму ее. Поехали поджимать. Что вот эта вот резинка, она меньше просела, чем та. С чем это связано, я даже понятия не имею. Вроде фирма одна. Вот поэтому с этой стороны не стучала, с той стучала. Ну ладно, сейчас все равно подожму. Ладно, поехали поджимать. Так, ну вот, все, резина тут плотнее. Все стоит. Ну вот, потом, наверное, сейчас под видео, как проверить, напишу, прекратился или нет стук. Ну блин, конечно, запчасть это у нас сейчас говно, можно так сказать. Ну ладно, кому было интересно, подписывайтесь. Всем пока, надеюсь, что стук прекратится. Ну ладно. Ну и вот, короче, я сейчас заехал еще в Экзист, забрал вот такие вот два подшипника. Это подшипник, получается, подшипники на генератор, потому что начали подшипнички шуметь, но машина уже, она, наверное, 1260 уже прошла. Ну и все, что хочу сказать по поводу задних теперь амортизаторов. Все, стук ушел, все, теперь хорошо ехать, даже очень приятно. Но одно только могу сказать, зря я выкинул, которые там вот эти вот родные резинки были. Я вот думал, новые есть новые, а вот оказывается нифига. Они там были немножечко порепанные, я их взял, выкинул. Короче, новые получше. Ну или может вот на этих новых амортизаторах, как бы я Каябу брал, может у них резьба еще до конца дорезана, кто знает из-за чего это. Так что вот. Ну ладно, кому было интересно, подписывайтесь. Я еще не объяснил, почему происходил стук. Получается, вот сверху вот эта плавающая резинка. Вот. И она как бы держит амортизатор. Когда, допустим, кузов подлетает, колеса вниз уходят, и сам амортизатор вот на этих так вот, как удар, резинка вот это смягчает. Вот она, получается, что прослабленная, он сильно вот так вот раз, сам амортизатор на этой резинке так вот ходит и по кузову бьет. А сейчас он сильнее, плотно
кузову прижаты, и все, и у него уже у него хождения такого нету. Так что вот. Ну вот резинка это, можно сказать, говно. Ну ладно, всем пока.